На сьогоднішній день у Дніпропетровській області зберігається надзвичайна пожежна небезпека. У жовтих водах уже сталося кілька пожеж в екосистемі. За словами Дмитра Ханіса, на полігоні твердих побутових відходів здійснюється постійний моніторинг. «Ми моніторимо ситуацію з пожаропасністю. Ми провели ряд мероприятий, що змогли скосили, значить, що змогли, ми обходимо бульдозерною технікою, з тим, щоб валити сухостой. И, слава Богу, в этом году пока что, один раз у нас один случай был возгорание, пока мы контролируем ситуацию вот, и ждем от Бога дождя, чтобы немножко увлажнил этот сухостой, который горит со скоростью пороха. Вот. Также всех людей, которые <coughs> проживающие на селе Ивановке, в скот, которые палят пастбище, у меня большая просьба Повременить с этими мероприятиями. Их вообще нельзя делать, но тем не менее, хотя бы на этот период, когда именно такие э, опасности существуют в возгорании, не делать то, что они делают, не выжигать пастбище, не пользоваться открытым огнем, в районе, особенно в районе полигона. Потушить его практически невозможно, если будет серьезное возгорание. Вот. Во всем остальном э, значит, работы ведутся э, согласно графиков санитарная очистка. Производится без э, сбоев, В мусор мы вывозим, накоплений мусора э, нигде нет. Работы, которые мы э, с вашей помощью провели по замене контейнеров, показали, что старые районы избавлены от э, потоков, э, которые они раньше имели на старых контейнерных площадках э, со старых контейнеров из автомобилей. Этот автомобиль, который забирает контейнера по старой части города, практически не имеет протеков, за исключением каких-то нереальных случаев, когда с контейнеров кому-то понадобились выдернуть резиновые пробки, которые там штатно закручены с завода изотовителя, вот. вот. эти контейнера, естественно, дают небольшие протекания. У меня просьба это оборудование, эту технику не ломать. Это все собственность громады, это то, что дает нормальный санитарный стан. Вот. По текущему финансовому положению значит, налоги мы уплатили. Аванс августа месяц закрыт. Частично рабочим выплачена заработная плата. Вот. Ну и собираем, чтобы закрывать остаток налогов и заработную плату августа месяца. А сколько процентов платы? На сегодняшний день мы не понимаем, что происходит в субсидии. Если брать чистую оплату населения, 55% за август месяц предположительно, что если закроется субсидия, это будет порядка 65-67%. То, как мы видим, это, наверное, то количество людей, которые проживают в городе, ну, активных, которые с нами сотрудничают, в принципе, платят процентов на 90-95. Те, которые не проживают, либо фатально не платили и не платят, ну, вот их там совершенно небольшое количество. Это за счет, за счет того, очень много людей уехало. То, что мы видим по частному сектору, отсутствие проживания в домах. Вот. А заявок по текущему ремонту и современной службы поступило 336 заявок, выполнено 302 заявки, которые в работе, это кровли и расшивка швов. По санитарной очистке города производился вывоз мусора с, мусором, с территорий и уборка территории бульвара Свободы, Хмельницкого парка Славы. Сейчас на данный момент э, проводится покос. Э, усиленным, участок благоустрия тоже э, занимается покосом территории по жекам усиления сделали, чтобы та часть ну у нас сейчас шестой жек вы, э, выкашивается, шестой, пятый жек там очень большие площади и своими силами там тяжело выкосить. Мы ну, занимаемся. Я думаю, этот вопрос решим. Также по пожарам хотел бы сказать, что тоже по общежитию у нас наверное, за два месяца общежитие по моему вторая башня там, третья у нас нежилая, которая то уже по моему семь или восемь пожаров было только за два месяца. Ну там в основном, я так понял по нашим заключением, там больше, наверное, выпаливают э, провода. провода, да. Из-за этого э, там и черный дым, и все остальное, то и... Ну, его контролировать только когда, как говорится, оно горит, можно э, найти того, кто там находится. Но так проблема есть проблема. Допуски там все какие есть, входы, заходы заложены, но тем не менее все равно находят э, как туда проникнуть и как там заниматься этим. По э, заработной плате э, выплачиваем июль месяц, э, закрываем уровень поплат за восьмой месяц населения составил 80%. К сожалению, у нас есть проблема с наличием электрогазосварщика. У нас одна бригада без электрогазосварщика. Мы сейчас ищем в общем-то, человека. Возможно, на днях будет, дал один, обещание делать. Да, вот поэтому схема, на эту схему мы и привлекаем. Да. Ну, к сожалению, таких специалистов в избытке нет, их вообще в общем-то дефицит поэтому в этом вопрос. Что касается, как говорится, раскопали и оставили объект, он оставляется на время для того, чтобы, ну, скажем так, бригада с другими целевыми заданиями заходила и продолжала работу на этом объекте. Ну, на 8 объектах мы работу делали и закончили на части из них, еще на 8-9 будем работать на этой неделе в том числе заканчивать пару тех, которые они сделали на прошлой неделе. Ну, работы выполняются, я думаю, что до конца месяца, не думаю, а до конца месяца мы все работы завершим, наполним магистрали водой и проведем еще раз опрессовку, которую мы делали в конце отопительного сезона. Как вы знаете, мы их делаем две. В конце отопительного сезона и в начале мы делаем опрессовки для того, чтобы, то есть испытания повышенным давлением, чтобы потом во время отопительного сезона не было проблем с этим вопросом. Поэтому, что касается технической части, это, в общем-то, мы продолжаем выполнять. Значит, промывка по ОСББ у нас 56%, по ЖРЭО 43%. Да, 43 и 56 процентов. Такая, такая, такой уровень промывки. Ну, я бы просил, если возможно, собрать совещание на вашем уровне или одного из заместителей, потому что речь идет о том, что решением исполкома принималось решение который обязывает все дома в сто стопроцентной промывки. То есть здесь необходимо какое-то техническое решение, вернее, организационное решение для того, чтобы эти акты подписать и не было никаких замечаний никому. Что касается уровня расчета населения, ну, население проплатило более полутора миллионов, плюс у нас еще субсидия прошла полмиллиона. Без этих полмиллионов, без 500 тысяч у нас расчет населения 86,9. Ну, то есть реально это субсидии будет делать там, ну, может быть, под 80, значит, ну, 90. то есть под 90, да. Поэтому, в общем-то, такой расчет населения, ну, я думаю, он увеличится к концу еще месяца, к началу отопительного сезона. Что касается вопроса подготовки к зиме, по вашему поручению, которое вы давали, значит, я скажу следующее. Ну, кроме всех тех мероприятий, которые мы проводим вместе со своими предприятиями, которые, ну, смежниками, которые обслуживают жилой фонд и ОСББ в том числе, есть основной вопрос. Это постанова Кабинета министров номер 187 от 22 марта 2017 года. Эта постанова регламентировала взаимоотношения НАК «Нафтогаза» и различных предприятий, в том, в том числе предприятия теплокоммунэнерго. К сожалению, эта постанова с изменениями, которые были внесены в этом году, регламентировала, регламентировала м, взаимодействие по сроку только до 1 сентября. Вот в прошлую среду состоялся Кабмин, это из интернета, документов еще нету, они продлили эти взаимоотношения до 1 октября. То есть, к сожалению, до начала, то есть на, на сам отопительный сезон мы не имеем ни проекта договора, нам еще НАК не дал их, у нас не выписывается взаимоотношение с Днепропетров с газом на основании этой же причины. Ну и, в общем-то, если учитывать, что все говорят в ожидании, ну, в смысле, все находятся в ожидании повышения цены на природный газ для населения, по крайней мере, ну, это, в общем-то, ну, такая практика, которая приведет к отсутствию этапа привыкания населения к этой цене то есть не будут вовремя оформлены субсидии и так далее, и тому подобное, и в принципе может вызвать или режим, что будет неплатежеспособным предприятие перед, перед НАКом, или в общем-то резко упадет, следуя вашей же логике, да, упадет платеж населения. Поэтому тут, к сожалению, мы тоже не годуем, но как будет, мы готовы, да, в общем-то так. По зарплате у нас мы сегодня ожидаем 525 тысяч через КТС должно пройти. Это за, это за июль. Ну вот то, что я обещал на позапрошлой оперативке, что в течение 10 дней, но, к сожалению, 10 дней вышло за 2 недели, поэтому ожидаем сегодня прохождения. Ну да, это не мы, это ДВС. Неделя была у нас такая сложная. В принципе, самая большая нагрузка была сейчас на детскую поликлинику, потому что начало учебного года все должны получить справки детям на физкультуру. Мы постоянно говорим, что да, надо в течение года распределить. Но в этом году немножко были очередя меньше. Все-таки родители в течение лета и начиная с апреля получали эти справки и какие-то ну, обычно такие очень большие очереди были. Тут нагрузка была все равно вдвое больше на педиатра, но тем не менее, практически уже. Справки получили, остались там немного, которые получат, я думаю, неделя-две, и ученики получат эти справки на физкультуру. Дальше учебный год начинается, нагрузка возрастает. У нас идет тоже э, с начала сентября, у нас получилось, что года три назад не было на рынке туберкулина, и поэтому у нас э, туберкулина диагностика сместилась у школьников на осенний период. Поэтому сейчас буквально неделя-две, чтобы они уже, кажется, статкувались и начнут Туберкулина диагностика у школьников, пока еще не начался респираторный сезон, вот для того, чтобы провести уже туберкулина диагностику. Туберкулина у нас есть, мы закупили. Вот. В принципе, по стационарам, стационары заняты, как всегда у нас э, превалирует и неврология инфекционная часть тоже занята, но не кишечными инфекциями. За неделю было три под вопросом, одна из них энтеробактер, остальные такая легкая кишечная. То есть мы, в общем-то, сезон практически заканчивается, мы его благополучно прошли, считаем, несмотря на то, что была и вода не совсем соответствовала. В общем-то, спасибо населению, следили за своим здоровьем, за питьевой водой и с такими вот грубыми нарушениями не поступали. Вот. Ну, что у нас поступали с укусами животных? Пять собак, Это э, трое сейчас в стационаре прививаются, двое амбулаторно прививаются. То есть вакцина пока есть. Вот. И э, было, хочу вот обратить внимание родителей, было обращение тоже по Полутора э, полуторамесячный ребенок. Оса залетела в коляску и укусила ребенка полуторамесячного за э, руку, предплечье. Ну, молодцы родители, быстро сразу приехали, собственно, мы, э, дексаметазон, все сделали, все в общем провели, и ребенка даже не клали в стационар она то есть отек ушел. Но надо следить, мама говорит, я даже не заметила. Когда услышала, что ребенок закричал, оса залетела, и ребенок рукой просто ее прижал. Поэтому обратите внимание на то, что всегда в сентябре это и мухи, и осы, и пчелы, они очень такие вот активные, кусают, чтобы, в общем, вывозя таких маленьких детей, чем-то прикрывали, смотрели, потому что есть такие случаи. Были, ну, самые, скажем так, Печальный случай. Вы знаете, что мы сколько дней мы боролись за жизнь 18 числа э, Киры. Вот удалось ее в четверг перевести в Кривой Рог для того, чтобы провести обследование. Спасибо главному детскому анестезиологу Власову, который организовал команду, которая смогла с дыхательной аппаратурой перевести ребенка для того, чтобы сделать все-таки обследование мозга. Была сделана э, компьютерная томограмма, э, определено состояние мозга. Вот. Ну, конечно, не в очень хорошем состоянии. Понятно, что было утрачено время, это самое страшное, что случилось. Неважно, там полка на ребенка падала, что там, нас, в общем-то, медиков это не интересовало. Самое страшное то, что родители просто в течение четырех дней не обращались к врачам. И это привело к таким последовательствам. И девочка вчера, к сожалению, умерла. Вот. Поэтому спасибо всем, кто помогал много сделано, очень много, конечно, куплено препаратов, потому что боролись за жизнь всем городом. Вот. Но. Спасибо вашему вашим врачам, которые действительно приложили очень много усилий для того, чтобы ребенок, находясь в таком тяжелейшем состоянии, потому что ну, состояние тяжелее. То есть, ну, люди уходят обычно там буквально сразу. В данном случае они поддержали жизнь этой девочки на протяжении такого длительного времени. Поэтому спасибо вашему персоналу, который оказался на высоком профессиональном уровне. Приходилось, да, и легкие раздувать, немножко спадались. В общем, молодцы, все, в общем-то, отработали на ура, скажем. Молодцы, столько души вложили в этого ребенка. Жаль, конечно, что такая вот ситуация. А так, в принципе, по больным идут еще инсульты, к сожалению, учитывая температурный режим, сколько мы не говорим, что нужно это, все равно инсульты поступают, инфаркты поступают тоже, тоже говорим о своевременности, но те, кто поступает уже немножко на болевой синдром 2-3 дня, мы уже не можем проводить тромболизис, на сегодня в реанимации 2 свежих инфаркта лежит. Вот. к сожалению, несмотря на препараты, но все, это случается. Не всегда это зависит от гипертонического криза. А так, в принципе, мы по та, что проблема была по наркотикам, мы продлили договор с фармацией. Так что люди практически там один-два дня получилось, что мне выдавали препараты. Хорошо, что есть интернет, мы смогли переслать им договора, все, и они включились, тоже отреагировали на то, чтобы, в общем-то, люди получали своевременно. По флюорографу у нас у нас договор уже сегодня сейчас относится в казначействе. Деньги заказаны. Надеемся, что они как только предоплату получат, приедут, сразу же нам его установят. Надеемся, что тоже все будет хорошо. Вот. И по ВВЛ, по профилакторию, все, заходим на последний мы уже этап. Это последний будет месяц. Там немножко увеличено, учитывая, что сэкономили денег, вот, будет 65 человек. Вот. И уже с 1 октября тогда закрывается... Посетителей. посетителей. да, так по 60 каждый 10. шлось. Да, сейчас 65. Хотели немного больше, но там проблема в том, что люди идут в физиопроцедуры, массаж, и если много, они тогда не успеют пройти эти процедуры, которые они бы прошли. А так, в принципе, по питанию, поэтому деньги сэкономлены, мы могли бы взять больше. Но по физиопроцедурам... Освоили, да, да. да поликам украины мы освоили, даже немножко перебрали, поэтому, ну, я надеюсь, сейчас нам еще придут деньги. И я думаю, что мы в общем-то выйдем на эту цифру, все будет нормально. То есть люди могут получать только. Будем смотреть уже, чтобы не перебирать то, действительно, что необходимо, а не так, как на латыни говорят "квантум сатис". Сколько влезет, сколько нужно, да? Вот. Поэтому, в принципе, работаем. А в зиме вам подписаны, у как? нас уже подписаны у давно. Вас, да, у вас да, да, да. Мы значит. подписали самые первые, мы уже отчитались у и, у вас, и по области, значит. везде все тут, в принципе. Ну, теперь остается у нас, мы mm. начинаем пока еще тепло, мы начинаем mm. сами э, отрабатывать, чтобы окна, двери, где можно э, закрыть, как только начинается снижение температуры, чтобы не ждать, пока будет холод, а потом их клеить. Клеим, пытаемся заранее, потому что понятно, что э, евро -окон у нас нет, хотя проекты есть. Ну, пытались мы подать и в проекты японские, но пока мы никак нигде не вставимся. Но проекты у нас есть, и мы участвовали, подавали документы.